Низкие температуры успели отразиться не только на учебном процессе, но и на авиасообщении. В аэропорту Якутск отмечаются многочисленные задержки рейсов. Виталий Абрамов продолжит. Предстоящие сутки Якутию накроет новая порция арктического холода, а с ней и сохранится малооблачная студеная погода. Столбики термометров могут опуститься ниже 50 градусов. Потепление ожидается с 19-20 числа. Морозы буквально отпустят на 1-2 дня. И дальше ожидаем возврат холодов. Но холод – это не единственная проблема в Якутске. Низкая температура и городская инфраструктура порождают искусственные облака и туман. Из-за них задерживаются вылеты и приемы самолетов в аэропорту Якутска. Запланировано 5 рейсов, из них один рейс отменен. Это авиакомпания «Аэрофлот», так как воздушное судно не имеет допуска для данной температуры. Несмотря на это, большинство рейсов выполняются по расписанию, в том числе и с Маганской воздушной гавани. Пилотам дано право самостоятельно определять возможность взлета или посадки борта, исходя из текущей метеорологической сводки. Самолеты и воздушные суда у нас сели вчера в аэропорту Маган. Поэтому пассажиров мы сегодня всех собираем, аккумулируем и провожаем до автобуса и везем в аэропорт Маган. Все вылеты на сегодняшний день у нас с аэропорта Маган. Кроме того, в аэропорту Якутск работает оперативная группа и психологи Центра управления в кризисных ситуациях МЧС. Проводится разъяснительная работа с пассажирами вылетающих рейсов. Согласно расписанию полета, скопление пассажиров и социального напряжения среди пассажиров не наблюдается. Главным управлением проводится информирование населения о работе аэропорта города Якутска и переносе авиарейсов. Таким образом, все воздушные гавани республики работают по фактической погоде, и запланированные рейсы в любой момент могут отмениться и с таким же успехом возобновиться. С информацией о вылете либо задержке вашего рейса вы можете ознакомиться на официальном сайте аэропорта Якутск. Также можете обратиться в круглосуточную справочную воздушной гавани. Виталий Абрамов, НВК Саха, Якутск.